вот Пародейки нам передают на 300-й. Трехсотый 300 надо загрузить лодку, эвакуировать. Мы с Вадиком срываемся, бежим полтора километра, пробегаем по тропинке такой. На нас автомат. Я кричу свои, Он, ну, подходим, общаемся, поговорили. Вадик еще воды у них попил. А я что-то так подозрительно. Ну, они в мультикамах, ну в таких формах посмотрел эти АК-12 а а а а ваших. Я так что-то посмотрел, думаю, уже трофей какие-то, ну и дальше. Ну все, они пока-пока, мы, мы, за трехсотым. И четыре человека в таком фигваме сидели. Один вышел, а эти там. И мы побежали дальше. Мы за трехсотым, ну давайте, пацаны, все. Бежим, тут вторая группа на нас. Кто такие? Мы блин, свои за трехсотым. Тут уже не прошло. Я уже, я уже начинаю, я уже присмотрелся, смотрю, что это ваши ребята. Ну, уже так подозрение, потому что они тоже, они с вами общаются, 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 а потом, кстати, позывной был этот. Как же его позывной? Торшина нас плен взял. Светой. Дыбань Виталий Владимирович, 26.09.1979 год рождения.